Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня вашему вниманию я представлю фрагмент тренировочного занятия. Я продемонстрирую методику обучения наката справа у начинающего спортсмена. Разберем возникшие ошибки в освоении и как мы их исправляли. Меня зовут Иван Толмачев, и это канал о настольном теннисе. Здесь вы найдете много полезной информации, чтобы улучшить свою игру. Прежде чем продолжить просмотр, поставьте лайк и колокольчик. Мы начинаем. Первое, с чего начинается тренировка, это с просмотра самого движения и последующего его разбора. Сегодня герой моего выпуска Алексей, и мы с ним потихоньку будем корректировать и настраивать технику наката справа. Если посмотреть внимательно на технику, то визуально можно определить следующие ошибки: длинный замах, игра одной рукой, игра по опускающемуся мячу, отсутствие работы ног и корпуса. Звучит страшно, но все быстро корректируется и настраивается, если это ваши первые шаги. Первое, с чего мы начнем, это с точки удара. При правильной точке удара мяча в пространстве можно избежать многих ошибок, но для начала надо знать, какие точки бывают. В настольном теннисе после отскока от стола мяч имеет свою траекторию полета. Их выделяют 4. Первая — восходящая часть, вторая — наивысшая точка, третья — нисходящая часть и четвертая — опустившийся мяч. Мы всегда стремимся играть в наивысшей точке. После теоретического момента переходим к технике удара. Разбираемся с положением ног. Встаем в правостороннюю стойку, правая нога сзади ровно на полстопы. Носочки смотрят в сторону примерно под углом 45 градусов, ноги согнуты. Затем начинаем ставить положение локтя и точку удара. В первую очередь учимся играть по неподвижному мячу. Просто бросаем мяч о свою половину и играем в высшей точке его отскока. Так мы визуально начинаем понимать, где эта точка. Затем бьем по мячу, стараясь, чтобы он перелетел через сетку. Делаем это за счет движения вперед толчком справа. Технику толчка вы можете посмотреть в плейлисте «Техника». Когда ученик понял, в какой момент надо бить по мячу, мы начинаем настраивать все тело под удар. Я всегда обучаю по частям, по-научному расчлененный метод обучения. Любое сложное техническое действие, которым является каждый удар в настольном теннисе, разумно изучать постепенно и частями. Но чтобы это сделать быстро и качественно, необходимо владеть многими педагогическими навыками и умениями. Мы начинаем с положения руки. Локоть выводим немного вперед и сгибаем под углом 90 градусов. Положение ракетки равняем по лицевой линии стола, чтобы у нас был визуальный контроль при замахе. Если мы его потеряли, значит замахнулись слишком сильно. Вообще мы должны постоянно находить для себя визуальные и чувственные зацепки, чтобы понимать и чувствовать границы своего движения. Это в разы ускоряет любое обучение. В психологии это называется якоря. Далее разрабатываем предплечье, выполняем подводящее упражнение. Для этого кладем локоть на стол, тем самым зафиксировав само плечо. Далее сгибаем предплечье внутрь, от чего также поворачивается плечевая кость на месте. Важно, чтобы плечо находилось в этот момент в статическом положении. Локоть в настольном теннисе — это ось всех движений, и если он стоит прочно на месте, не поднимается ни влево, ни вправо, у вас будут точные и стабильные удары. После выполнения упражнения мы продолжили работу с мячом, но у Алексея возникли новые технические ошибки при ударе. Он прижал локоть к телу, и плечо начало гулять вперед-назад и вправо-влево. Это делать недопустимо, так как, во-первых, вы укорачиваете рычаг, что снижает мощность удара, плюс вам необходимо больше смещаться для ударов. Поэтому мы ставим локоть на расстоянии большого и указательного пальца от тела, что дает больше свободы и мощности для удара. Второй момент: мы обозначаем положение локтя в пространстве. Он не должен заходить за фронтальную линию тела впереди и за боковую назад. Для этого их можно обозначить палкой, чтобы было понимание, где находятся эти линии. Также необходимо следить за напряжением руки. Она должна быть в легком и расслабленном состоянии, но не в таком, чтобы рука полностью болталась, а в легком тонусе. Кисть тоже расслаблена и держит ракетку большим указательным пальцем, остальные пальцы придерживают. Если рука сильно зажата, необходимо промассировать проблемные участки, так как это препятствует правильному закреплению движения. Дальше Алексею стало интересно, чем накат отличается от топ-спина и почему движения почти похожи.
но затем я продемонстрировал отличия. Накат — это отец всех атакующих элементов, и после него ставится все остальное. Если у вас неправильный топ-спин, то 90% вероятности, что дело именно в накате. Топ-спин — это продолжение наката, меняется лишь наклон и чуть увеличивается угол сгибания руки с 90 градусов примерно до 120. И обработка идет не прямо в мяч, а слегка по касательной. Затем, когда мы немного поняли, как играть рукой, настроили предплечье и точку удара, мы переходим к корпусу. Основной визуальный ориентир в окончании движения: плечи смотрят ровно по диагонали в сторону, куда мы делаем удар. Указательный палец на ракетке четко смотрит в направлении удара. Если убрать ракетку, то получится, будто мы стреляем в тот угол из пальца. Для того, чтобы почувствовать корпус, необходимо проделать много работы. Нам необходимо понять, как делать замах корпусом, затем удар корпусом и снова замах корпусом после удара. В этом помогают подводящие упражнения. В случае с Алексеем мы использовали сачок перед собой, чтобы визуально отследить, как плечи поворачивают в угол, куда выполняется удар. Следует отметить, что разворот корпуса мы начинаем с косых мышц живота. На данном этапе мы еще не включаем последовательность от ног. Мы поставили руку по белой линии, затем начинаем движение туловищем влево, по инерции движется левое плечо и поворачивается правая половина тела. Многие допускают грубую ошибку при ударе, делая поворот именно от плеча, а не от мышц пресса. Таким образом, вы сразу отключаете всю силу ног и создаете лишь видимость работы корпуса, минуя всю кинематическую цепь удара, плюс создаете лишние зажимы в поясе верхних конечностей. Теперь закрепляем работу корпуса с ударом мяча в свою половину стола. Хорошо помогает, если делать тактильное сопровождение. Главное четко знать последовательность включения мышц в удар, чтобы правильно перенести это в понимание и ощущение ученика. После корпуса мы переходим к работе ног. Занимаем правостороннюю стойку. Главный момент, который надо запомнить навсегда: все удары в теннисе начинаются именно с ног. Вся сила в ударе идет от ног и поднимается вверх. Рука — это проводник, а не источник силы. Мы загружаем правую ногу, делая поворот в тазе. Следите, чтобы работа ног была в одной плоскости и ваше тело не поднималось и не опускалось от стартового положения. Далее мы начинаем поворот правым бедром, пуская силу. В этот момент таз поворачивается влево-вперед, запуская тем самым в начале мышцы туловища, затем идет левое плечо. В этот момент правое бедро как бы бьет мяч, передавая импульс в корпус, который переходит в предплечье и затем в саму ракетку с последующим контактом с мячом. Дальше доворачиваем плечи в направлении удара и переносим вес тела вперед на левый носок. Сейчас осталась самая сложная часть тренировки – это все соединить. Вначале я сопровождаю ученика, чтобы он начал чувствовать последовательность каждого звена в ударе, а также мышцы, принимающие участие. Повторяем до тех пор, пока он сам не сможет выполнить удар без грубых ошибок. Как только достигнули понимания и начали правильно делать имитацию, закрепляем это дело на тренажере. Я обычно для этого использую колесо. После пару сотен повторений можно переходить к закреплению на столе. Вначале делаем по БКМ одиночные удары, затем в конце закрепляем элемент на стабильность. Если вы прошли путь правильно от точки контакта до работы ног, то ученик должен выполнить минимум 20 безошибочных повторений. За одну тренировку невозможно поставить движение до автоматизма, а лишь понять его структуру, и то не всегда с первого раза. Надеюсь, ролик вам будет полезен. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии и ставьте колокольчики. Так мы вместе вносим свой вклад в развитие нашего любимого вида спорта. С вами был Иван Толмачев. До встречи!